Студенты, которым необходимо выговориться, могут обратиться к специалистам-психологам. Ты новенькая? Это трубка? Нет. Можете перевести надпись? Говорить. Это также может означать... Призвать мертвых. Давай, детка. Слабо тебе? Делай это. Как-то не тянет использовать свисток, призывающий дух смерти. Вы это слышали? В день твоего рождения рождается и твоя смерть. Услышишь свист, и тебе ее не избежать. Кто-нибудь! Нам сказали, что письмена гласят «призови мертвых». Письмена гласят: призови свою смерть. Наша смерть охотится за нами. Надо найти способ остановить ее. Смерть нельзя остановить. Раз, два, три! Я не дам ей забрать тебя. Твое время на исходе. А если я не хочу умирать? Тогда не надо было рождаться. Свист.